Друзья, приветствую всех. Я все о стройке. Это видео для тех, кто живет в домах из чернового бруса или планирует их строительство. Хочу с вами поделиться еще моментом, с которым я столкнулся при отделке этого дома. Суть в чем? Вот эта сторона у меня подветренная, и летом при большом дожде, косом с ветром, заливало, как правило, нижнюю часть дома. Промокал джут, и внутри дома на шлифованных строганных стенах проявлялись пятна. Фотографию прикреплю. Что мы делали? Изначально при прострожке внутренней стороны снаружи мы фрезеровали верхнюю фаску, только верхнюю, нижнюю не трогали. Она работает как капельник. Обязательно потом это все дело конопатили, брали мастику и герметизировали швы. Прежде чем наносить мастику, естественно, это все дело надо сбрызнуть водой для лучшей адгезии. Излишки убирали простой столовой ложкой. Герметик мы брали вот такого плана, покупал я. Герметик акрилантный, мастика для наружного слоя монтажного шва. Он изначально идет белого цвета, база. Брал я обыкновенный колер и разводил его в цвет, который мне был интересен. Заправляли в пистолет и герметили швы. Дому уже 6-7 год. Герметик себя показал хорошо, качественно. Нигде не отошел, в принципе. Ну, трещины, соответственно, за это время пораскрывались еще больше. Но это мелочи. Герметик себя показал отлично, в принципе. Вот, так что, прежде чем делать внутреннюю отделку дома, позаботьтесь о наружном фасаде. Как-то так.